Так, всем здравствуйте. Вот, сегодня у нас будет вот такой закат. Сегодня солнышко решило сесть в облака. Так что как-то так. Ну да, здесь вот такой у нас костерчик. Дрова сырые, поэтому горит все не очень хорошо. Пытаюсь настроить на какой-то интересный вид заката. Может быть, как-то так. Сейчас здесь настроим. День снова был замечательный. Там доходило до плюс 26 сегодня, поэтому прям, может быть, вот так вот. Поэтому прям теплый день такой хороший. Вот такой закат. Ну, про что хотелось сказать. Я про СВО в самом-то деле. Я вчера еще одну такую версию не сказал про харьковское направление, что там, возможно, еще просто встали и, ну, как сказать, не просто встали. Дело в том, что там действительно большой перевес по численности войск. Действительно, то есть как бы наступать в таком перевесе, ну, как бы нужны определенные какие-то условия. А так кидать народ на убой, ну, как сказать-то, не каждое государство может себе позволить. Ну, вот Украина позволяет, там тоже непонятно. Президент, понятно, что не украинец, там вообще непонятно, как вот там к людям могут так относиться, как они относятся. Там уже зарубежные средства массовой информации пишут, что что-то происходит нехорошее, что украинцы не подготовлены, умирают быстро, там 2 дня на передовой и готово, и что некоторые сдаются просто, ну, не хотят воевать, то есть моральный дух совсем другой. Так что, да, ну там, кстати, захватили в Сумской области, там первый уже населенный пункт, забыл как называется, он прямо у границы находился, прям практически к ней примыкал, и с него шел обстрел российской территории как раз. И его как раз за последние сутки, ну, вчера, видимо, захватили. То есть вошли уже, так сказать, с третьей точки на севере Украины. Так что там фронт, поэтому растягивается все больше и больше. Во-первых, фронт растягивается, во-вторых, понятно, что создается вот эта буферная зона, так называемая. То есть чем дальше, тем лучше. Потому что, то есть, либо будут просто прям обычная артиллерия обстреливать, либо которую, ну, не перехватишь, понятно. Либо там начнут более дорогостоящими ракетами пулять. И там беспилотниками и так далее. То есть разница все-таки есть. Поэтому так, я про что еще хотел сказать. Ну, то есть, да, там идут бои, там продвижение по некоторым другим участкам фронта. Там основное сейчас такое сражение идет. Ну, во-первых, понятно, что на Харьковском направлении это где Волчанск. Там замес такой мощный в самом-то деле. И где наши давят, и где, ну, уже вот все прогнозы говорят о том, что все-таки Часов Яр, вот это оно должно быть, ну, как сказать, там просто все идет к тому, что все перемелят, там перемелют и его захватят, потому что, ну, как сказать, тенденция того, что там происходит, что там идет действительно то самое перемалывание, уничтожение постепенное, и мало-помалу, ну, некоторое продвижение там есть, скажем так.
с различных сторон. И по центру там они что-то уже там какой-то микрорайон захватили. В общем, так что все в самом деле идет нормально, своим путем. Наносятся удары по территории России западными ракетами. Я думаю, скоро что-то должно где-то произойти с зарубежными, не знаю, базами или что. Вот та же самая база в Сирии американская, ну, давно ее оттуда надо убрать как-то, ну, руками, например, сирийцев как-то. Дать им там каких-то РСЗО какое-нибудь помощнее, накрыть, какими-то беспилотниками начать их тормошить. Ну, так же, как это делают американские спецслужбы и английские, и французские. Мы не участвуем, они сами вас просто придавили. Вот и все. Нет, ну, необходимы просто какие-то ответы. То есть, и поэтому, потому что уже давно очевидно, что Запад просто так не остановится. Он эскалирует и будет дальше и так далее. Поэтому уже какие-то нужны более жесткие ответы. Ну и, естественно, спокойно продолжать запланированные военные операции. Так, еще что интересное, как бы, мы здесь с товарищем с одним поспорили немножко. Я, конечно, удивился его мнению, он удивился моему мнению по поводу экономики России. В итоге он сказал, что он очень удивлен, что у нас как будто очень совсем разные, как сказать, источники. Ну, он так выразился. А по сути, да, то есть, как бы, почему-то его мнение было, что российское государство в преддефолтном состоянии. Откуда такие данные вообще? Вот откуда? Вот я вообще... Ну, просто когда такие вещи происходят, то как-то это бывает видно в самом-то деле. А у нас что, все работает, заводы работают, сельское хозяйство работает, связи какие-то налаживаются, там, не знаю, с Ираном, с Белоруссией, с республиками вокруг тоже, Казахстан там, и так далее. То есть какие-то работа идет, все нормально. В чем вопрос-то? То есть вот то, что у американцев, вот опять же, там состояние очень странное, когда они столько должны уже, скажем так, внешнему для них миру, что и нормально, то есть там супер отличная экономика, которая и нормально. Но это и так, мы с ним это не обсуждали уже, это я так уже пример привожу. А у нас-то что? Я наоборот вижу позитив только в нашей экономике. То есть у нас идет явное развитие каких-то своих уже отраслей, которые раньше вообще не развивались, потому что выгодно было за границей покупать все это. И за границей оно и шло. А сейчас у нас то там, то сям открываются какие-то свои высокотехнологичные производства. Высокотехнологичных производств на самом деле огромное количество вот, по миру различного вида. Там, не знаю, начиная просто с каких-то суперматериалов, заканчивая там каким-нибудь, не знаю, чем там, что противопоставить можно там, ну, тоже что-нибудь, какие-нибудь изделия, чипы какие-то и так далее, искусственный интеллект, все у нас развивается сейчас. У нас рынок ПО появился, то есть вон утка пролетела, да, то есть несколько компаний уже вышли на биржу, например, на так называемые стали публичными акционерными обществами. Та же Astra, сразу носки, ну, Softline, он уже давно, по-моему, на бирже относительно, там сейчас вот. Там еще компания была, у меня вот ее акция есть, кстати. Забыл название. Ну, так что, не знаю, такой вот очень странный взгляд его.
Он мне приводил в пример некоего Лившица. Наверное, это крутой экономист. Я не знаю просто. Он говорит, я его смотрю на ютубе, и вот, а ты вот непонятно, что смотришь. Не знаю, да, я многие годы тоже вот смотрю, что происходит, смотрю на тенденции. Раньше мне не нравилось, что происходило, потому что мы полностью зависели от западных финансов, от западного вот этого импорта высокотехнологичных вещей. Полностью огромное количество газа, нефти просто откачивали на Запад. На этом все мы жили. Но это же какие-то очевидные известные вещи. Экономика трубы. Ну, то есть, вот те, кто изучали экономику какую-то, ну, вот, экономическую теорию, они эту вещь знают, экономика трубы. Это проклятие вообще трубы. Когда, да, то есть... Когда, ну, то есть экономика вся зависит фактически от экспорта ресурсов, и в итоге страна не может развить в себе технологические какие-то высокотехнологичные области, там с высокой добавленной стоимостью, ну, потому что, как сказать, по сути, просто выгоднее продавать ресурсы, а никто просто так не будет вот брать огромные деньги и там закладывать на такой огромный долгосрок, там, на 10-20 лет вперед в инфраструктурные вливания. А вот у нас сейчас как раз эти вливания идут, и это видно очень хорошо. То есть как бы при всех прогнозах экономика России устояла и даже начала более-менее расти. То есть, я не знаю, тоже так вот поспорили, солнце коснулось горизонта, кстати. Так, ну что, я пока на этом сейчас закончу, чтобы зафиксировать это видео.